Мне было 12 лет, август, 22:35. Я шла домой с парка. На улицах никого не было, только очень редко проезжали машины. Я шла и услышала сзади стук каблуков. Сначала я не придала этому значения, но когда через 5 секунд он опять повторился, я испугалась. Когда я обернулась, никого сзади не было. Мое сердце ушло в пятки. Я ускорила шаг, но стук каблуков не прекращался. Я обернулась, и опять никого не было. Я до жути испугалась и побежала. Этот стук каблуков как будто ускорился, но когда я забежала в свой подъезд, я больше его не слышала. Сразу после этого случая умер мой кот Сэм. Теперь я никогда не задерживаюсь в парке после 22:00.